Есть кто? Думаю, эта штука не принимает кредитки. Написано же закрыто. Мы просто ищем... Как дорога называется? Тиллерман-Роуд. Могу показать, но... Как знаете. Ха-ха-ха, вот это кайф! Вау, вот это да. Ягнята зашли в амбар. Их привели на убой. Начинаем вечеринку! Я реально тебе говорю, творится что-то странное. Это что за тварь? Надо держаться вместе.